Время новостей на канале Абаза, в студии Марина Будба. Здравствуйте. Сегодня в выпуске. Спасибо вам, учителя. Торжественная церемония чествования педагогов, удостоенных почетных званий, прошла в Абхазской филармонии. 7-й съезд Республиканской политической партии «Единая Абхазия» состоялся в Сухуми. Выборы в органы местного самоуправления, о полномочиях городских депутатов, наш репортаж. В соответствии с планом подготовки частей и подразделений вооруженных сил на 2025 учебный год проходит полевой выход артиллерийских частей и подразделений с выполнением боевых стрельб. Цель учений – совершенствование боевого слаживания и полевой выучки подразделений, повышение практических навыков командиров, организация боевых действий, их боевого обеспечения, поддержание взаимодействия с общевойсковыми подразделениями, отметил руководитель учений полковник Андрей Любовский. К полевому выходу на общевойсковом полигоне Цабал привлечены артиллерийские части и подразделения вооруженных сил Республики Абхазия. Завершится полевой выход проведением тактических учений артиллерийских батарей с боевой стрельбой. По завершению комплекса учебных мероприятий все подразделения вернутся в места постоянной дислокации, где будут детально проанализированы итоги полевого выхода. Бадра Гунба принял участников первого Абхазо-Адыгского форума «Наследие во имя будущих братских народов России и Абхазии». На встрече присутствовали представители духовенства, органов власти России, Абхазии, а также руководители общественных и религиозных организаций. Хотел бы отметить особую близость между народами, проживающими на Северном Кавказе, и нашим народом. И сегодняшняя встреча еще раз тому подтверждение, что у нас одно общее историческое прошлое, духовное развитие. И, конечно же, мы всегда будем вместе в рамках наших братских взаимоотношений. Нас объединяют глубокие исторические, культурные, духовные связи. Это то, чем мы дорожим, и то, что мы будем обязательно сохранять. Убежден в том, что данный форум послужит еще большему сближению и сохранению межконфессиональной, межрелигиозной стабильности как на территории нашей страны, так и на территории Российской Федерации. Надеюсь, что результаты этого форума будут воплощаться на благо народов наших стран. Мы видим динамичное развитие Абхазии, ценим ее вклад в общую историю с Россией. Форум служит укреплению диалога и взаимопонимания, отметил на встрече начальник департамента по взаимодействию с религиозными организациями Управления президента России Евгений Еремин. Торжественное награждение педагогов, приуроченное ко Дню учителя, состоялось в Государственной филармонии. Президент Бадра Гунба, поздравив педагогов с профессиональным праздником, вручил документы о присвоении звания «Заслуженный учитель Республики Абхазия», преподаватель русского языка и литературы Сухумской средней школы номер 4 Карине Когони, учителя физкультуры Пицунской средней школы номер 2 Александру Арамяну, преподаватель начальных классов Сухумской средней школы номер 5 Залите Таркил и преподаватель армянского языка и литературы Гагарской школы номер 3 Амали Капикян. Министр просвещения Хана Гунба наградила 9 педагогов ведомственной наградой «Почетный работник просвещения» и вручила 24 почетные грамоты за успехи в республиканских олимпиадах. Ирлушадзует обсадгалы Абубура. Амилат Хтыра Айзара, Апсура Айпура. Шеришадзиз Апснадзейт Широп Апсадгил Ахчера Натохазпа Мельдзипа Аяйра Довзазгаз. Шершоп из Абзуро Айбышра Амыштай, Хашкол Парыш Ахамказ. Иудуианта Шубазги, Шарафки Жик Шзанатышко. Ацарадера ускояха ахнткара нукала хацгала разнато ахорхатапа ирвакмиебо. Абстахнткара чайларцаза яхамазру ацарабзи змо змилат хдыра харако запсадгел бзи избо а специалистша.
Репортаж с церемонии чествования учителей, удостоенных почетных званий, смотрите в эфире нашего телеканала 10 октября. Сегодня утром президент Бадыр Гунбов встретился с сенатором Российской Федерации, трехкратным олимпийским чемпионом Александром Карелиным и депутатом Государственной Думы, первым заместителем председателя Комитета Госдумы по международным делам Светланой Журовой. Они приехали в Сухум в качестве почетных гостей съезда политической партии «Единая Абхазия», поддержка которую нам оказывает Российская Федерация, бесценна. Россия всегда была на стороне правды и справедливости, и мы эту поддержку всегда ощущали. Взаимоотношения, в частности, между парламентариями наших стран всегда были очень теплыми, отметил президент. Наш визит в Абхазию, участие в съезде партии «Единая Абхазия» подтверждает близость и единство партий. Мы готовы взаимодействовать, чтобы успешно развиваться, сказал Александр Карелин. Благодаря культурным и духовным связям, а также взаимодействию в области образования, страны сохраняют и развивают свою уникальную идентичность, отметила в частности Светлана Журова. Алхаз Барзаня избран председателем в ходе 7-го съезда Республиканской политической партии «Единая Абхазия». Резолюции, принятые по итогам съезда, провозглашен новый курс партии, направленный на укрепление суверенитета, сохранение окружающей среды, общественное здоровье и устойчивое экономическое развитие. Вы знаете, очень важно находиться здесь сегодня с «Единой Абхазией», на съезде партии. Ну и в то же время, конечно, мы не могли просто приехать на съезд и не посмотреть, какие изменения произошли даже, например, с моего последнего посещения республики. И я всегда радуюсь всем обновлениям, всем планам грандиозным. Мне сегодня очень импонировало, что на съезде говорили так много про образование, потому что мы понимаем, насколько оно важно для того, чтобы было блестящее будущее у республики. И здесь изменения как вот в туристической отрасли, так и изменения в образовании. И в целом вот это посыл, который сегодня прозвучал, он был очень верным. Ну и главное, что мы вместе, Единая Россия, Единая Абхазия. У Единой России тоже есть народная программа, которую мы реализуем и будем реализовывать вот уже на ближайших выборах в Государственную Думу, которые пройдут через год. Мы уже собираем желания и пожелания людей. Здесь, конечно, и в Абхазии тоже живут наши граждане, значит, они тоже будут вместе с Единой Абхазией в эту программу давать и свои предложения, чтобы мы действительно были таким единым фронтом, выступали здесь, отстаивая интересы граждан наших стран. Знаковое событие для нашей республиканской политической партии, 7-й съезд нашей партии. Очень приятно, что сегодня собралось столько людей, столько наших однопартийцев. Всех очень рад видеть. Давно не виделись. Сегодня приехали к нам почетные гости. Хочу вам их представить. Светлана Сергеевна Журова, депутат Государственной Думы Российской Федерации. Александр Александрович Карелин, сенатор Совета Федерации. Ансамаз Ахсарович Бибилов, председатель Республиканской политической партии «Единая Осетия». Сегодня мы уверены, что делаем одно большое общее дело. Мы сегодня собрались здесь, чтобы услышать друг друга, чтобы поддержать друг друга. Мы уверены в том, что именно в таком братском контексте мы будем идти все вместе вперед, твердо, уверенно, помогая друг другу, развивая друг друга, рука об руку. Во-первых, скажу слова благодарности за четко сформулированные возможности сегодня. Это не только общение с коллегами из «Единой Абхазии», это сегодня у нас было такое насыщенное утреннее представление на набережной, которое будет реконструировано. Градоначальник молодой показал нам все возможности и перспективы. Рад тому обстоятельству, что субъекты Российской Федерации оказывают и здесь деятельную помощь, не только организационную, но и материальную. В обсуждениях с главой государства затронуты были в том числе и моменты исторические, обсуждали нашу общую историю. Год 80-летия обязывает к этому, год 80-летия Великой Победе советского народа над фашистской Германией, над милитаристской Японией. Поэтому сейчас то, что произошло, я, конечно же, обращу свои слова к вновь избранному руководителю партии «Единая Абхазия», потому что сегодня перед Алхазом Херсоновичем стоят задачи сформулировать и определить механизмы, которыми партия будет полезна для Абхазии, как и сможет стать деятельной опорой для главы государства.
Поэтому убежден, что наше взаимное сотрудничество, наша взаимозаинтересованная деятельность, она направлена на то, что мы сделаем так, чтобы наши утверждения, наша историческая расположенность друг к другу сделает так, что и методы, которыми работает «Единая Россия», и методы, которые будут применены в работах «Единой Абхазии», они приведут к тому, что общество станет более деятельным, более заинтересованным в развитии республики. Ну а, конечно же, промышленный потенциал будет увеличен, и то, что было сказано сегодня и об образовании, и об отношении к истории, будет реализовано в полной мере. Поэтому я желаю вам успехов и благодарю всех, кто сегодня участвовал в работе съезда. На самом деле, спасибо за ту возможность, которую вы нам дали, чтобы мы приняли участие в работе партии «Единая Абхазия». На самом деле, работа партии «Единая Абхазия» прошла на высшем уровне. Мы уверены, что в будущем те планы, те цели, которые были поставлены перед партией, они будут достигнуты. И желаем вам успехов, новоизбранному председателю партии, успехов и удачи. Специальный репортаж с 7-го съезда Республиканской политической партии «Единая Абхазия» смотрите после телепроекта «Гражданский дипломат Пологарпы Абхазия». Парламентский комитет по бюджету, кредитным организациям, налогам и финансам принял решение рекомендовать парламенту принять на предстоящем заседании сессии в первом чтении законопроекта о внесении изменений в статью 7 Закона Республики Абхазия о персональных пенсиях в Республике Абхазия, о внесении изменений в статью 1 Закона Республики Абхазия о повышении размера пенсии отдельным категориям пенсионеров в Республике Абхазия. Повышение размера персональных пенсий затронет 106 человек. Повышение размера пенсии при внесении изменений в статью 1 Закона о повышении размера пенсии отдельным категориям пенсионеров в Республике Абхазия в целом коснется 7884 получателей. 4 законопроекта рассмотрели члены парламентского комитета по государственно-правовой политике в четверг, 9 октября. Вел заседание председатель комитета Дауд Хутаба. По итогам обсуждения члены комитета приняли решение рекомендовать парламенту принять все 4 законопроекта в первом чтении на предстоящем заседании сессии. Депутаты рассмотрели кандидатуру Дамира Квициния, представленную генпрокурором Адгура Маграба, парламенту для назначения на должность первого заместителя генпрокурора. В результате голосования члены комитета приняли решение рекомендовать парламенту на ближайшем заседании сессии утвердить данную кандидатуру. Резолюция Совета ООН по правам человека искажает реальную ситуацию в республике, заявил МИД Абхазии. Принятие резолюции сотрудничества с Грузией в Совете ООН по правам человека и последующие заявления представителей Великобритании являются частью давно отработанного политического спектакля, направленного на дискредитацию Республики Абхазия Российской Федерации. Так, замминистра иностранных дел Абхазии Одиссей Бигвава прокомментировал резолюцию Совета ООН по правам человека. В связи с появившейся в СМИ информацией относительно задержания действующего педагога по подозрению в шпионаже, а также возможных связях некоторых руководителей образовательных учреждений Галского района с вражеским государством, министр просвещения Абхазии Хана Агунба сделала заявление. В связи с появившейся информацией в СМИ относительно задержания действующего учителя по подозрению в шпионаже, а также в связи с появившейся информацией о возможных связях руководителей образовательных учреждений, некоторых руководителей образовательных учреждений Галского района с вражеским государством, хочу сказать следующее. Министерство просвещения Республики Абхазия всецело поддерживает усилия правоохранительных органов, направленные на защиту интересов нашей страны. Министерство просвещения будет оказывать всю необходимую поддержку следственным органам для выяснения истины. Безусловно, подобные инциденты бросают тень на педагогическое сообщество. В системе образования должны работать, трудиться люди, истинно преданные интересам своей страны.
Если в системе образования есть люди иного мышления, то Министерство просвещения окажет все возможное содействие для того, чтобы такие люди дальше не работали в системе образования. «24 инициативные группы по выдвижению кандидатов в депутаты Сухумского городского собрания зарегистрированы на сегодняшний день избирательной комиссией в 17 округах. Всего в столице 19 округов, в 7 и 19 округах пока нет желающих выдвинуть своего депутата, а мы продолжаем рассказывать о значимости органов местного самоуправления. В этот раз наши корреспонденты пообщались с теми, кто в разное время возглавлял Сухумское городское собрание. Многие недооценивают значимость городских и районных собраний, хотя в их руках сосредоточено достаточно много рычагов влияния. Это и участие в формировании местных бюджетов, и назначение глав администрации и их структурных подразделений. К тому же местные депутаты – это самые близкие к народу люди, своеобразные проводники воли жителей городов и сел к исполнительной власти. Чаще всего те, кто сейчас занимает депутатское кресло или был депутатом, считают, что полномочия народных избранников должны быть шире. К ним обращаются со многими просьбами, и, конечно, было бы хорошо, если полномочия депутатов местных органов власти, они были бы расширены, увеличены, хотя, честно говоря, не всегда местные собрания пользуются имеющимися полномочиями, не всегда. Но вот я могу сказать, что 7-й созыв парламента, значит, в этом плане расширил полномочия депутатов местных органов власти, было введено несколько норм. И в первом чтении вот мы приняли, значит, нормы, когда расширили круг, значит, назначаемых лиц городских и районных, значит, администраций. На вопрос о том, не приведет ли расширение полномочий депутатов к тому, что они будут использоваться в политических целях, Дмитрий Маршания, который возглавлял Сухумское городское собрание в 2020 году, ответил, что деятельность городских и районных депутатов сугубо хозяйственная. Поэтому он и сегодня не усматривает политических последствий расширения депутатских полномочий. Политики больше должны быть в парламенте, а в местных органах власти, наоборот, это связано вообще вся деятельность местных органов власти, это и городские администрации, районные администрации, значит, депутаты местных органов власти, они все сопряжено с хозяйственной деятельностью, там нету никакой политики и так далее, все призваны, значит, улучшать уровень жизни наших граждан на местах, поэтому я считаю, что никакой политики там никогда им не было и быть не может. Константин Пилия же, который занимал должность депутата в Сухумском городском собрании и некоторое время возглавлял его, считает, что чем шире полномочия местных органов самоуправления, тем больше опасность давления на администрации. А ведь между ветвями власти должен быть баланс. У меня тоже были вопросы, что полномочий мало. Но тогда это подменяет орган госуправления. И будет конфликт. Этого тоже нельзя делать. Конечно, каждый, кто шагнул на эту линию, особенно молодые, им кажется, что вот это уже все, уже политическая большая работа. И за то, что люди его выбрали, у него влияние на всю администрацию. Не так, а там коллективное влияние, коллегиальное влияние. Значит, депутат, если что-то хочет у себя в районе, он должен своим коллегам внятно, нормально объяснить, зачем, почему, и заручиться поддержкой депутатского корпуса, а потом на встречах с администрацией, с начальником финотдела, с главой, заместителем, объяснять свою позицию. И я ни разу не видел, чтобы администрация не шла навстречу. Ну, в рамках возможного и разумного. Конечно, каждый депутат будет приоритет на свой округ, а у главы администрации большой объем. И депутат хочет там площадку, а у главы, например, водопровода нет, какой-то обрыв. Конечно, приоритет будет глава делать на более стратегические вещи. По словам Пилия, депутатами должны становиться люди, которые смогут грамотно выстраивать свою работу с исполнительной властью. И зачастую именно поэтому часто администрации не заинтересованы, чтобы в органы местного самоуправления шли более подготовленные люди. Азы все уметь правильно преподнести. Не всегда, наверное, власть это хочет, потому что, наверное, когда более подготовленные депутаты, наверное, в любой власти сложнее. Но в том и смысл государственного строительства. Потому я бы хотел, чтобы в депутаты попадали более подготовленные люди. Это уровень образования, наверное, это опыт работы в том числе. У нас когда-то работал Зураб Лукич, если вы помните, который после войны, после время восстанавливал всю сеть. Но находились такие депутаты, вновь избранные молодые, которые давали ему советы. Вот вы неправильно делаете, надо так, надо всяк. Ну, высказаться можно дать, конечно, любому. Но в любой критике должно быть зерно. И предложение, как сделать реально на самом деле.
Перед разными созывами местных собраний встают совершенно разные проблемы. Меняется и работа депутатов. Если в 90-х годах срок их полномочий составлял 3 года, то теперь городских и районных депутатов избирают на 4 года. А по мнению некоторых юристов, было бы неплохо приравнять их пребывание на посту к мандатам депутатов парламента. Несколько лет я возглавлял собрание, я был депутатом одного созыва и второго, двух созывов. Ну, тогда у нас сроки были поменьше, у нас были сроки по 3 года, так изначально законодатель заложил, так сказать, в закон о выборах. Но сейчас, и, кстати, это тоже была наша инициатива, у нас сегодня 4 года, на 4 года избираются депутаты. Считаю, сейчас так сказать, в атмосфере политической говорится о том, что надо и на 5 лет. Считаю, да, надо сроки, чтобы были одинаковые во всех выборных наших, так сказать, во всех местах, где у нас выборами в органы власти попадают. Пускай будет 5 лет. Я вообще сторонник того, чтобы, может быть, даже единый день голосования, что ли, был и так далее. Это же меньше затрат на все эти дела. Меняется и то, какие проблемы приходится решать органам местного самоуправления. В конце 90-х, начале 2000-х годов депутаты местных собраний много внимания уделяли адресной помощи отдельным категориям граждан. Созыв в наш период, тогда мы стали говорить о возможностях, не возможностях, а возможностях подачи социальных благ населению нашему. Там с точки зрения там пособий, выплат и так далее. Вот мы были у нас, но мы стали увеличивать. Это по многодетным детям, это по детям, значит, скажем так, сиротам, по одиноким, так сказать, родителям, там, мать или отец и так далее. И могли на тот период тогда оказать много в бюджете. Бюджет все-таки это государственный и расходуется на государственные вещи. И на индивидуума мало средств попадает. Но тогда у нас было законодательство другое, мы смогли помочь очень много кому, ветеранам, инвалидам первых, вторых групп с частными ремонтами, которым было тяжело. Ну, потом норматив поменялся. Ну, что мы делали? Мы его не публиковали. Я тоже сначала удивлялся, почему, делая добрые дела, например, да, администрация совместно с собранием, там, вот, например, 50 миллионов должно заработать в месяц государство, налоги должны принести. И 50 миллионов распределены по доходной части, соответственно, по расходной, должны быть по нулям. Но налоговая собирает 51-52, значит, 2 миллиона были не учтены. И эти 2 миллиона администрация вела по заявкам людей, депутатов, могла спустить с собрания с разрешения направить туда или сюда, вот это. Но почему мы не публиковали? Потому что мне тогда тоже сказали, вы не представляете, масса народа хлынет, человек 1000, вы поможете 20-30 семей, а все 970 будут вас проклинать. Сегодня перед депутатами органов местного самоуправления остро стоят вопросы коммунального хозяйства. В частности, водоснабжения и энергетики, проблемы городского транспорта, застройки, образования и здравоохранения. И на решения во всех этих сферах напрямую могут влиять депутаты районных собраний. Марьяна Котова, Сасрык Вагухава, Абаза ТВ. Сотрудничество в Абхазии сообщает о начале приема заявок на бесплатное обучение за счет средств бюджета России в пределах квоты, установленной правительством России на 2026-2027 учебный год. Для граждан Абхазии в этом году выделено 115 квот. Российская туристка погибла в результате ДТП, произошедшего в Ткачалском районе. Авария произошла в поселке Акармара, уточнили в пресс-службе МЧС. Сигнал о ЧП поступил в МЧС в 12:48. Спасатели экстренно выехали на место происшествия. Они извлекли на поверхность из почти 50-метровой расщелины 3 пострадавших, включая тело одной погибшей туристки. 4 выбрались самостоятельно. Отмечается в сообщении, все пострадавшие доставлены в Ткачалскую районную больницу. Международные соревнования среди сотрудников органов внутренних дел по пилотированию беспилотных авиационных систем продолжаются на базе Московского университета МВД России. Команду МВД Абхазии представляет специальный отряд быстрого реагирования. Церемония открытия турнира состоялась 8 октября. Вице-премьер-министр внутренних дел Абхазии Роберт Киут – почетный гость мероприятия.
Продолжаются международные соревнования среди сотрудников органов внутренних дел, внешних пилотов, беспилотных авиационных систем, организованные на базе Московского ордена почета Университета МВД России имени Владимира Яковлевича Кикотя. МВД Абхазии на соревнованиях представляет команда боевого отделения специального отряда быстрого реагирования. Специалисты правоохранительных органов соревнуются в практических заданиях по пилотированию, разведке и применению БПЛА, работе на симуляторах, а также участвуют в семинарах по обнаружению дронов и противодействию им. Организаторами соревнований выступили Главное управление на транспорте МВД России при поддержке Московского ордена почета Университета МВД России имени Кикотя, Ярославского регионального отделения ДОСААФ России, Центра исследований и разработки беспилотного транспорта Государственного унитарного предприятия «Московский метрополитен» и российских компаний, занимающихся разработкой и производством беспилотных авиационных систем. Турнир силовых структур был торжественно открыт 8 октября. Почетным гостем мероприятия стал вице-премьер, министр внутренних дел Республики Абхазия, генерал-майор милиции Роберт Киут. Министерство внутренних дел Республики Абхазия планирует создание такого подразделения, потому что это сегодня на современном уровне очень важно. Демонстрация многих, так сказать, технологических решений, которые сегодня были здесь представлены, для нас очень интересны. Интересны отдельные аспекты, так скажем, связанные с программным обеспечением, потому что в Республике Абхазия планируется масштабная реализация проекта «Безопасный город». То, что сегодня происходит здесь, на этой площадке, то есть те навыки и знания, которые получают наши сотрудники, обязательно будут применены в реализации этого проекта. То есть мы сегодня готовим кадры, которые завтра будут участвовать в этом всем процессе. В процессе очень важном, нужном для обеспечения правопорядка в первую очередь, ну и, соответственно, безопасности нашей территории. Для гостей организованы интерактивные зоны с новейшим оборудованием, включая комплексы радиоэлектронной борьбы и современные симуляторы, а также выставка спецтехники. Мы турнир проводим второй год, и цель турнира мы хотим дать навыки и опыт, чтобы наши сотрудники, те, которые в штатных подразделениях у нас работают непосредственно, пообщались со своими коллегами, с участниками стран, которые сегодня присутствуют на соревнованиях, ну и плюс обменялись определенным опытом с точки зрения создания, организации работы таких подразделений. К нам на соревнования пригласили в том числе и различных разработчиков, потому что только на соревнованиях, видя, как управляют этой техникой, различной техникой, и от специалистов, которые сегодня управляют этой техникой, они могут получить, наверное, ту информацию, которую впоследствии они реализуют уже в технических своих проектах. И это будет для всех позитивный момент. Мероприятие продлится до 10 октября. Турнир проходит второй год и собирает команды из разных регионов России и ближнего зарубежья. Автомобили из Республики Абхазия, изъятые по фактам нарушения таможенного законодательства, переданы в Министерство обороны России, сообщает пресс-служба Южного таможенного управления ФТС Российской Федерации. 5 транспортных средств были задержаны в пункте пропуска МАП-Адлер при пересечении таможенной границы. Машины были изъяты по разным фактам нарушений таможенного законодательства, срока временного ввоза иностранных транспортных средств, перемещения табачной продукции с сокрытием, придания одному товару вида другого. По решению суда все транспортные средства были конфискованы и обращены в собственность государства. После оформления необходимых документов сотрудники таможни передали конфискованные автомобили представителям Минобороны. Актриса Русского театра драмы имени Искандера Ирина Делба победила в номинации «Лучшая женская роль первого плана» на международном фестивале «Камерата» в Челябинске. Авторитетное жюри присудило актрисе награду за исполнение роли Марии Кюри в спектакле «В лучах» в постановке Антона Корнилова.
Что моноспектакль, он намного сложнее, чем обычный спектакль, потому что в спектакле, где у нас есть партнеры, и у нас есть партнер, который всегда нас спасет, выручит, и который поделится с нами своим обаянием. А тут это один человек, и одному человеку держать зал на протяжении 1:30 — это невероятно сложно. И после этого спектакля даже был отзыв у девочки: я не люблю моноспектакли, но этот спектакль мне очень понравился, потому что зачастую это скучно всегда, когда ты приходишь на моноспектакль. Не хочу никого обидеть, мы ломаем эту систему в нашем театре, у нас моноспектакли очень интересные, но вот и у меня была такая еще большая ответственность, что я одна представляю свой театр, свою страну, что вот все упало на меня, и это было и волнительно очень, и ответственно, но не страшно, знаете. Мне один раз педагог мой сказал в институте, Владимир Петрович Поглазов, он уже ныне покойный, он мне сказал: никогда не давай маленьким страхам делать большое дело. Вот, поэтому я не боюсь, я просто иду вперед и как бы через все эти препятствия. Вот. И я знала, что на фестивале будут московские театры, питерские театры. Это лучшие театры мира, как по мне. Россия впереди планеты всей в театральном деле. Казахстан был, да, там тоже очень хороший театр. Вот. И были заслуженные артистки России. И поэтому я думала, что я не буду соревноваться, я просто сделаю то, что я делала всегда у нас в Сухуми, о чем мы договорились с режиссером, и то, что я умею, все. А то, что так все получилось, это, конечно, безумно приятно. Международный фестиваль-конкурс профессиональных драматических театров «Камерата» ведет свою историю с 1992 года. За фестивалем прочно закрепился статус международного с охватом участников от Европы до Южной Африки. Театральная афиша: 10 октября в Абхазском театре можно посмотреть спектакль «Азду». 10 и 11 октября Росдрам предложит зрителям спектакля «Рассказ Мола Старого Хабуга». Начало спектакля в 19:00. 9-й международный арт-пленэр «Краски осени Абхазии» откроется в Агу 13 октября. Основная цель проекта – расширение кругозора молодых абхазских художников и студентов, а также обмен опытом с зарубежными коллегами. Кроме того, мероприятие является важной площадкой для развития творческих связей и сохранения художественных традиций. Программа включает в себя научно-методическую конференцию «Традицию и современность» и выездные пленэры. В нем примут участие преподаватели вузов, а также известные художники из Абхазии, Москвы, Санкт-Петербурга, Новосибирска, Перми, Республик Северного Кавказа. Международный инклюзивный фестиваль творчества детей и молодежи «Мир без границ» состоится в Абхазии с 11 по 18 октября. Организатор мероприятия – Международная ассоциация родителей детей-инвалидов при поддержке Фонда президентских грантов России, администрации президента Абхазии, уполномоченного по правам ребенка в Абхазии. Это первый инклюзивный российско-абхазский фестиваль. В программе обмен опытом педагогов российских и абхазских НКО, мастер-классы по арт-терапии для детей, творческие выступления детей и молодежи разных стран. Гражданский дипломат Пола Гарп и Абхазия. Проект Абаза ТВ, посвященный памяти этнолога и конфликтолога Полы Гарп. Еще будучи студенткой МГУ, она неоднократно посещала Абхазию в составе советско-американских геронтологических экспедиций. Ею взято более 150 интервью с долгожителями. По результатам проведенных исследований Пола Гарп написала книгу «Долгожители». В работе содержится обширная информация об истории, культуре, образе жизни долгожителей Абхазии, секретах их долголетия. После завершения грузино-абхазской войны Пола Гарп инициировала диалог между грузинами и абхазами. При ее поддержке были организованы научные конференции по поиску решений мирного урегулирования конфликта. Много лет спустя она признается, если бы не Шалва Иналапа, Абхазия и тема конфликтологии могли остаться эпизодом в моей жизни. Этнокультурный мир абхазов, неизвестный Поле Гарп до посещения республики и знакомства с долгожителями, во многом определил ее будущую научную деятельность и даже помог ей самой в жизни. Выпускница антропологического отделения МГУ имени Ломоносова защитила дипломную работу, посвященную воспитанию детей у абхазов.
Пола Гарб записала около 150 интервью с долгожителями во время 5 поездок в Абхазию в 1979-82 годах. Она объездила практически всю республику, побывала в селах Лыхны, Дурипш, Бармыш, Ачандара, Джгярда, Члоу и многих других, чтобы расспросить абхазских стариков об их истории, культуре, образе жизни. Где-то горное место, сидели около домика одного долгожителя, и он так мудро рассказывал о жизни, о опыте. Для меня, для западного человека, видеть, что старик настолько следит за событиями, все чувствует себя, что вот вокруг его уважают, это действительно как будто я на другую планету попала. Кстати, я думала в основном долгожители мужчины, но оказалось, что большинство людей, с кем я общалась, это были женщины долгожители. И когда случился конфликт, она как женщина, в первую очередь, чувствовала, что ей нужно защитить народ. И в то время вы понимаете, что аргументы в пользу Абхазии редко кто мог на международном уровне высказать. Те, кто знают мою маму, знают ее нежную, добрую сторону, но у нее был стержень. Она могла пробить стены. И то, что она сделала тогда, я считаю, что это была вот такая искренняя любовь к своей родине. Телепроект «Гражданский дипломат» Пола Гарб и Абхазии смотрите после выпуска новостей. Благотворительный фонд «Асарки» провел сегодня встречу с директором Пицунда Мюссерского заповедника Сабиной Лободой. Уже 5 лет она работает в заповеднике, а директором стала не так давно. Сабина Лобода – автор многих экологических акций на территории заповедника. Неоднократно проводила различные лекции и фестивали. Каким был ее путь и что означает руководить уникальным заповедником в Абхазии, обсудили на встрече в столичном центре «Проспект». Новости спорта. Спортсмен из Абхазии Самет Бабаев стал серебряным призером первенства мира по всестилевому карате в дисциплине ПК «Полный контакт». Соревнования проходили в рамках вторых всемирных игр национальных видов единоборств в городе Новочебоксарск. Сборную Республики Абхазия представляли 2 сухумских спортсмена возрастной категории 14-15 лет Федерации карате Кёкюсинкай. Абхазских спортсменов тренирует заслуженный тренер Абхазии, президент Федерации карате Кёкюсинкай Виталий Читанава. В чемпионате и первенстве мира приняли участие около 3000 спортсменов из 27 стран. Накануне в столичной средней школе номер 7 открыли многофункциональную спортивную площадку, сообщает «Спутник». Это уже 10-й спортивный комплекс на территории Абхазии, отметил председатель Краснодарского отделения ВНД «Россия молодая» Роман Марченко. По его словам, на новой площадке можно заниматься футболом, волейболом, стритболом, а также тренироваться на современных тренажерах. Он также напомнил, что в этом году Абхазии были переданы школьные автобусы, интерактивные панели, мобильные передвижные компьютерные классы. Директор школы номер 7 Ахра Бегвава поблагодарил Краснодарский край за строительство спортивного объекта, отметив, что это значительно поможет развитию спорта и формированию здорового образа жизни у детей. А в завершении выпуска прогноз погоды. В Абхазии 10 октября ожидается значительное ухудшение погоды. Дожди разной интенсивности и продолжительности. Гроза. В предгорьях и горах местами снег с дождем. Снег. Атмосферное давление повышенное. Ветер слабо умеренный 3,8 метров в секунду. Местами с порывами от 12 до 17 метров. Температура воздуха ночью
от 10 до 15, днем от 12 до 17. Температура морской воды плюс 21, относительная влажность воздуха 70-90%. А на этом у меня пока все. Я с вами прощаюсь. Всего доброго и до свидания.